Найбільше завдання на землі це церковь. і Господь. И поэтому я сегодня благодарна за его великое. с Господом. Я закрылась дома и вы знаете. Ну пошли слова, песни, песни. И вы знаете, это песни содержание такого, что как раз это Урал, это Татарстан, там, где метели сейчас, кружатся вели, заметали, это был февраль, мама седая от слез, дочек своих вспоминает. И вы знаете, дальше пошли строчки о том, что мама должна простить папу. Мама должна простить папу. И мне так может относиться, что жить ему осталось недолго. Он принял Христа. И вы знаете, вот я хочу сегодня свидетельствовать, обращаться к молодежи, обращаться Ashley, he's a very Он рассказал ей все. Вы знаете, у него на душе и на сердце стало легко. Сейчас этот человек, его сын, он генеральный директор Останкина в Москве. So yeah. Приняла это, приехала в Полтаву, сделала, сдала анализы, сделала усилия, и вы знаете, ничего нет. Просто Господь исцелил. Я благодарна Ему. Я благодарна Ему. Служите Ему. Вы знаете, что служите. Милость Его велика. Я просто тоже однажды Господь прислал меня начну болеть. меня в тюрьме сын, и вы знаете, мне было очень тяжко. Я просила его за себя, и вдруг я услышала голос. Господь проговорил, сколько милости я в твоей жизни творил, сколько раз я тебя исцелял, сколько раз я раны сердца твоего прочевал, и дает вот мне молиться за других. И вы знаете, все, пошла молитва, я забыла за себя, я стала молиться за других. Я призываю вас, молитесь друг за друга. Когда вы молитесь за кого-то, Господь непременно ответит на ваши молитвы. Я позвонила тем братьям, за которых мне дал Господь молиться. Действительно нужна была молитва. Один брат Саша сказал, спасибо, сестра Люда, я лежу в больнице, у меня сахарный диабет. Сильно повысился сахар. Господь знал, и для чего я эти молитвы. Я благодарна ему за этот путь, который я прохожу, за то, что Господь, проходя, меня через эти трудные испытания, Он просто очищает меня, переплавляет, и моих немощей дает мне служить дальше. Три года назад я 14 <laughs> сбросить неверие страх, а встретить любое достойно и знать, что судьба моя в Божьих руках. Как хочется в час испытаний молиться и Слову Господнему верить вполне, без воли моей ничего не случится. Вчера и сегодня, и в завтрашнем дне. Вчера я пожарной шагала в пустыне, Дыша и не давала обжигающей зной, ни капли воды, все колодцы пустые, Как верить хотелось, Что Бог мой со мной, Как верить хотелось, Что даст он мне хлеба И сокшим губам моим Влаги глоток. И было тогда, открывалось вдруг небо, Да вы и хлеб, Аминь. Thank <laughs> you.